Это гуру, учитель, она очень много дала мне и на, на вхождение, так сказать, в, в прекрасный мир телевизионщика, и, и, и журналиста, и автора. И, кстати, и Валерия Хицко тоже очень много дала. Она шикарный новостник, шикарный редактор вот. И она, она у нее на самом деле очень круто. Она видит темы. Она видит темы там где их, в принципе, нет практически, ты даже не подумал бы о том, что можно вот увидев там что-то, да, взять и написать, но только не вот конкретно о том, что ты увидел, а вот как-то умозаключить, вынести из этого совершенно другую вещь, какую-то, которая действительно важна и несет какую-то ценность. Вот Лера умеет видеть темы очень классно, она очень, на самом деле, крутой журналист. Ну и она вообще это гуру на самом деле, я даже не знаю. Она большой профессионал, она умеет строить структуру текста. Это очень важно, с чего ты начинаешь, чем ты заканчиваешь, как ты там вот в серединке это все выстраиваешь, этот текст. И вот, наверное, все-таки вот психология восприятия текста, информации и выстраивания ее. Вот Инна вот шикарно это делает.